Привет! Это серия видеоуроков о том, как использовать искусственный интеллект в личной жизни. И конкретно в этом видео мы с вами разберемся, как с помощью искусственного интеллекта можно спланировать идеальное путешествие, создать уникальный маршрут, ну и, конечно, сэкономить на этом огромное количество времени и денег. Поехали! Смотрите, в качестве примера я буду использовать искусственный интеллект от ChatGPT. Значит, наша основная задача это в первую очередь спланировать поездку, то есть куда мы едем. Я предлагаю взять северную столицу, город Санкт-Петербург, и спланировать поездку где-нибудь на конец весны, начало лета. Пускай это будет, да, конец весны. То есть наша основная задача, то есть сейчас с помощью ChatGPT пройти определенные этапы для того, чтобы наша поездка, наше путешествие было интересным, увлекательным, уникальным. Ну и мы не прошлись по тем местам, которые предлагает большинство гидов. Значит, смотрите, прежде чем начать работать с ChatGPT, нам необходимо его правильно настроить. То есть нам необходимо, мы можем задавать определенные промпты, запросы в ChatGPT для того, чтобы он в процессе, да, изменял свои ответы и помогал нам работать. Но легче настроить, соответственно, пользовательские инструкции, ввести определенные пользовательские инструкции для того, чтобы ChatGPT с самого начала понимал, кто он, и с самого начала понимал нашу цель. Я буду использовать пользовательские инструкции, которые есть в моем телеграм-канале. Если вы все еще не вступили в мой телеграм-канал, ссылка находится под этим видео. Там есть вся информация, как вы можете получить доступ к более чем 10 тысячам различных промптов для искусственного интеллекта, там, ChatGPT, Claude, неважно. Плюс больше 250 различных образов для ChatGPT, то есть в данном случае это будет travel guide, но также у нас есть еще и различные писатели, есть у нас различные фитнес-тренеры, спортивные консультанты, консультанты по криптовалютам, SMM-менеджеры. То есть любой образ, который вам необходим для работы с ChatGPT, он, соответственно, скорее всего, уже есть в нашей базе промптов, в нашей базе образов. Также есть чат для общения, есть определенные промпты для генерации изображений. То есть большая, огромная база знаний, которые вы, соответственно, можете использовать в своей работе. Окей, давайте найдем тот самый образ, который нам необходим. Значит, это тот самый человек, который поможет нам с путешествием. Значит, для начала мы введем ту информацию, которую мы бы хотели, чтобы ChatGPT знал. Это первый столбец. И второй столбец, как бы мы хотели, чтобы ChatGPT нам отвечал. Окей. Второй столбец мы вводим сюда. Нажимаем сохранить, и все. Теперь ChatGPT понимает нашу задачу, нашу роль и будет помогать нам составлять идеальный план для нашего путешествия. Значит, смотрите, я предлагаю начать с самого простого. То есть мы просто задаем ChatGPT определенный запрос, что составь мне трехдневный маршрут с 22 по 26 мая по Санкт-Петербургу, чтобы увидеть главные достопримечательности, включая метраж, Петропавловскую крепость, прогулку по рекам и каналам. Я уже не в первый раз еду в Санкт-Петербург и уже был во многих местах. Обрати мой взгляд на менее попсовые места. То есть это такой, знаете, самый базовый промпт, который мы можем задать ChatGPT. Кстати, все промпты, которые я буду использовать в этом видео, они уже есть в моем телеграм-канале. Ссылка находится под этим видео. Хорошо, значит, смотрите, первый день он мне предлагает классический день. То есть Эрмитаж, площадь Декабристов, секретный сад Академии художеств, небольшой сад во внутреннем дворе Академии с атмосферной тишиной, литературное кафе на Невском проспекте. Это все утро, день, вечер, прогулка по рекам и каналам, дом компании Зингер. Отлично, первый день, в принципе, неплохой, да? Он такой, не сказать, что попсовый, но нормально. Второй день. История, атмосферные уголки. Петропавловская крепость. Изучите экспозицию «Тайны подземелья» или посетите усыпальницу Романовых. Городской остров Заячий. Прогуляйтесь по тихим дорожкам у воды. Северная кухня в ресторане «Корюшка». Кунсткамера. Набережная у Смольного собора. Креативное пространство Севкабель-Порт. Значит, что я хочу сразу же заметить. То есть вместе с тем, что он просто нам предлагает какие-то места посетить, он нам еще добавляет вот здесь вот в раздел «День» различные кафе. То есть не просто, и причем не просто кафе, а достаточно интересные кафе. Но об этом мы с вами, о еде будем говорить чуть дальше. Необычные маршруты. Мозаичный дворик, двор-колодец Толстовского дома, реставрация в стиле 20 века в Палкине, музей уличного искусства, парк 300-летия Санкт-Петербурга, бар в духе
Петербурга. Если будут изменения или пожелания, могу подстроиться под маршрут. В принципе, маршрут неплохой, но давайте ему еще добавим менее известные, но интересные места, такие как Новая Голландия, Севкабель-Порт. Укажи лучшие времена для их посещения. То есть он сейчас пересматривает свой маршрут, либо наш будущий маршрут, для того, чтобы мы еще посетили, например, такие менее известные, но достаточно популярные, интересные места, как Севкабель-Порт и Новая Голландия. Классика, уютные уголки, Эрмитаж, Новая Голландия, хорошо. То есть он нам подстраивается, то есть какой бы мы вопрос ни задали, он нам будет подстраиваться под наш запрос. Хорошо, значит, смотрите, также могу сказать, что он добавил нам определенный, кафе. Давайте подкорректируем маршрут и добавим в него информацию, что мы едем впятером. То есть семья из 5 человек, 2 взрослых, которые уже были в Санкт-Петербурге, и 3 детей, 14, 10 и 3 года. Составь маршрут таким образом, чтобы всем было интересно. То есть достаточно простой базовый запрос, и он опять корректирует, соответственно, наш маршрут. То есть он убирает какие-то скучные вещи, которые, скорее всего, будут скучны, там, грубо говоря, детям. Прогулка по Дворцовому мосту, Эрмитаж. Рекомендуем выбрать семейную экскурсию или ограничиться посещением 1-2 залов, чтобы не утомить детей. То есть он уже подстраивается под наш маршрут, под тех людей, которые с нами были. Мы можем также написать, что там с нами едет там человек, который, не знаю, старый, который совсем не в течение дня не может там пройти большое количество расстояния. И он уже также подстраивается под наш маршрут. И он добавил такую вкладку для детей, проводите время в зале рыцарей с доспехами или посмотрите египетскую коллекцию. Значит, лучшее время обед, чтобы совместить прогулку с перекусом. Посещение Новой Голландии. Вечерняя прогулка по катеру. Выберите семейный маршрут, чтобы младшие дети не утомились. Вечером вид огней города понравится всем. Второе, история из развлечения. То есть осмотрите стены, зайдите в музей, Петропавловская крепость, Севкабель-Порт. То есть он те же наши маршруты, которые мы до этого продумали, он добавил информацию, чем там можно, соответственно, завлечь детей и каким образом мы можем детям разрекламировать наш будущий маршрут. Также он, смотрите, добавил океанариум, парк развлечений. То есть, грубо говоря, мы первые 2 дня гуляем там, где хотят родители, там будут для вас небольшие развлечения. А третий день мы, соответственно, гуляем там, где будет вам интересно. То есть это океанариум, Дива остров, мозаичный дворик, закат на Финском заливе. То есть, смотрите, он корректирует наш маршрут в зависимости, соответственно, от нашей цели, от того количества людей, которые мы едем, и, соответственно, тех людей, кто туда едет. Давайте ему усложним задачу. Например, мы хотим сказать, что мы уже, то есть один из тех людей, которые едет, он уже 100 раз был в Петербурге и хочет увидеть прям необычные места, такие как арт-пространство и музей современного искусства. Предложи 7 подобных мест, а я уже выберу одно место, и ты добавишь это в маршрут. И смотрите, он нам сейчас предлагает 7 креативных мест, которые мы можем посетить, либо тот человек, который уже все это знает, он может посетить. И мы, соответственно, должны выбрать просто это место. Например, мы выбираем вот это место, и он сейчас это место добавит в наш маршрут, то есть в тот день, когда нам лучше всего посетить это место, для того, чтобы мы плавно, соответственно, двигались. Не просто с одного конца города в другой переезжали, а именно в определенное место мы приехали в определенный день, когда нам это будет удобно именно по расписанию. И смотрите, вот он сразу же не стал корректировать все места. Я выбрал место 7, квартира Анны Павловой. И он нам, соответственно, составил эту квартиру. То есть добавил во второй день, он не стал переписывать первый, третий день, он добавил просто во второй день, скорректировал наш поход. Отлично. Давайте уточним еще один вопрос. Например, он нам где-то
порекомендовал, по-моему, Эрмитаж, если я не ошибаюсь, и я бы хотел узнать, как мне избежать очередей в Эрмитаже, какие лайфхаки есть для посещения основных достопримечательностей в Петербурге ты можешь предложить. И чтобы посетить Эрмитаж и другие достопримечательности без лишних очередей, купить онлайн-билет. То есть в первую очередь он нам говорит, где мы можем купить билеты, и дает тут же ссылку на возможность купить билет. Выберите утренний или поздний временной интервал для входа. Воспользоваться отдельным входом для владельцев онлайн-билетов. То есть он нам говорит, что если вы купите онлайн-билет, то вы можете воспользоваться отдельным входом. Посетить в будний день, наименее загруженные дни, вторник, среда. Избегайте выходных и понедельников, когда туристы особенно активны. Выбрать менее популярные маршруты, сосредоточиться на залах, которые обычно. То есть, смотрите, он нам дает определенные лайфхаки, которые мы можем использовать. Плюс он нам сейчас расскажет о тех лайфхаках в нашем маршруте, которыми мы также можем пользоваться. Мы можем эти лайфхаки в будущем распечатать, либо подробно их изучить для того, чтобы наш поход по этим местам был в радость, а не, соответственно, перегрузил нас еще больше. Попросить его составить нам маршрут с подробным объяснением адресов и, соответственно, как добраться в те или иные места. Я этот вопрос задал ChatGPT, хотя на самом деле этот вопрос, наверное, легче всего задать каким-нибудь Яндекс.Картам для того, чтобы понимать, как двигаться на том или ином маршруте. Там есть вся эта информация. Ну окей, попросим у него маршруты, попросим у него точные адреса для того, чтобы добраться в то или иное место. Пускай у нас будут те адреса, которые мы будем посещать. И, соответственно, он нам тут же выдал те адреса, которые нам необходимо будет посетить. Тоже удобно, быстро, круто. Давайте разбираться с транспортом, то есть как нам добираться до этих адресов. Хотя он нам здесь порекомендовал, что вы можете использовать приложение Яндекс Транспорта, либо Яндекс Карты, где все эта информация есть. Но давайте у него уточним. Как пользоваться метро в Санкт-Петербурге, чтобы быстро добираться до достопримечательностей, какие приложения могут нам помочь. И, соответственно, он нам выдает список информации о том, как пользоваться, соответственно, этими приложениями, список приложений, которые мы можем использовать. Мы можем установить эти приложения на свой телефон и, соответственно, ими пользоваться. Тоже быстро, удобно и отличный лайфхак, в каком бы городе вы не были, потому что где-то есть свои, например, сервисы такси, свои приложения, особенно там за границей. Если вы куда-то едете, то спросить у ChatGPT, какие приложения популярны в том или ином городе, в той или иной стране, это отличная функция. Ну и попросим у его рекомендаций, то есть как лучше всего одеться для поездки в Санкт-Петербург весной, хотя мы можем, конечно, посмотреть погоду, но давайте посмотрим, что он нам скажет. Май уже комфортнее, но ветер и вечерняя прохлада сохраняют температуру около 10-18 градусов. Слои одежды ключ к комфорту. И он нам рассказывает, соответственно, что мы можем одеть в тот период, когда мы сюда поедем. Но у меня был запрос именно на весну, то есть на полностью весну. Я еще, может быть, не определился. Мы можем даже задать ему определенные даты, нажать «Искать в сети», и он нам скажет та температура, которая была в среднем в этом городе за определенный период времени, примерно в этих датах. Ну, метеорологи, соответственно, ошибаются очень часто, поэтому я такой вопрос, наверное, не буду задавать. Смотрите, он нам порекомендовал еще сменные носки для детей, особенно важно, если обувь намокает. То есть он сразу же говорит, что в Петербурге может быть дождь. Эко-сумка или рюкзак для зонта, шарфа или большого перекуса. И термос с чаем подходит для длительных прогулок, особенно в прохладные дни. Очень круто, мне это вообще понравилось. Давайте зададим ему следующий вопрос, то есть как нам добраться в Петербург. И мы спрашиваем у него, как добраться до Санкт-Петербурга бюджетно. Например, поездом или автобусом. Какие компании предлагают недорогие билеты. Мы едем в Санкт-Петербург из Сыктывкара. Сыктывкар — это столица Республики Коми, если кто не знает. И он нам уже подсказывает, что вы можете, соответственно, доехать на поезде. Вы можете, продолжительность поездки около 30 часов, стоимость билетов от 3200 рублей. И тут он нам уже дает возможность перейти по ссылке и купить наиболее, скорее всего, дешевые билеты на этот период времени.
Смотрите, на 24 февраля почему-то он нам показывает. Но он нам дает уже ссылки, где мы можем купить билеты. Поезд номер такой-то, такой-то отправляется во столько-то до столько-то, прибывает в Санкт-Петербург вот во столько-то. Где купить билеты? Онлайн на официальном сайте, советы, покупка заранее. Чем раньше приобретаете билет, тем ниже. Плацкарт самый бюджетный вариант, однако комфорт ниже, чем в купе. Автобусы показывают, что есть автобусы, длительность поездки около 18 часов, стоимость поездки, рейс отправляется в разное время, первый автобус уходит в 00:10, онлайн через сервисы и ссылку, соответственно, на возможность купить билет на автобус, советы, рекомендации. Сравните цены, используйте агрегаторы билетов, чтобы найти оптимальный вариант. То есть он нам подсказывает оптимальные варианты, как мы можем, соответственно, добраться до Санкт-Петербурга. Автобус, поезд, почему-то он не показал единственное самолет, потому что самолеты тоже оттуда летают. После того, как мы выбрали, как мы будем добираться, нам необходимо узнать, где мы будем жить. И, соответственно, мы просим у ChatGPT, покажи бюджетные варианты жилья в Санкт-Петербурге, такие как хостел или дорогие гостиницы с хорошими отзывами. Либо, может быть, возможность... И он нам предлагает, соответственно, мини-отели, которые находятся в Санкт-Петербурге, и дает рекомендации. Но также мы можем воспользоваться сервисами аренды. Я думаю, что есть сервисы аренды жилья, которые позволяют арендовать жилье посуточно. Там различные рекламы сейчас никому давать не буду, но вы можете все это найти и также спросить у ChatGPT, какой сервис аренды жилья можно найти и где, в каком месте, в каком районе, соответственно, можем снимать квартиру, где лучше искать квартиру в зависимости от нашего маршрута. И он нам подскажет, соответственно, Также мы можем воспользоваться голосовым помощником от ChatGPT. Он будет работать в нашем телефоне, и куда бы мы ни пришли, мы, соответственно, ему можем задать вопрос. Либо мы можем попросить его продать нашу идею поездки в Санкт-Петербург. Ну давайте, он нам составил маршрут. В маршруте есть Петропавловская крепость. Я бы хотел у ChatGPT попросить следующее. Отлично, в моем маршруте есть Петропавловская крепость. Расскажи интересную малоизвестную историю о том, чтобы заинтриговать моих детей. Вот интересная и малоизвестная история, которая может заинтересовать детей. Прыгающий заяц на Заячьем острове. Когда вы идете к Петропавловской крепости, обратите внимание на небольшой памятник. Фигурку зайца, сидящую на сваях у Иоанновского моста. Она кажется забавной и незаметной, но за ней скрывается интересная легенда. История появления. Однажды, когда строители закладывали первые сваи для Петропавловской крепости, река Невка вышла из берегов. Все вокруг было затоплено, и люди с трудом успели выбраться на сухую землю. Один из рабочих заметил, как маленький заяц изо всех сил прыгал по затопленным кочкам и смог добраться до сваи. Это было удивительным спасением, и в честь этой смелости остров, где позже построили крепость, назвали Заячьим. Современный памятник. Фигурку зайца установили относительно недавно, чтобы увековечить эту легенду. Сегодня считается, что если бросить монетку так, чтобы она попала на платформу фигурки, это принесет удачу. Детям может быть весело попробовать. Подземелье крепости и побег графа Орлова. Внутри Петропавловской крепости есть тюрьма Трубецкого бастиона. Здесь держали знаменитых заключенных. То есть сейчас он нам предлагает несколько историй на выбор, которые мы можем рассказать своим детям для того, чтобы продать ту или иную локацию. То есть почему мы туда едем. А вот там есть заяц, соответственно, и рассказать эту легенду. Можно даже включить, лучше, наверное, включить голосовой чат GPT, который находится именно в нашем телефоне. И он нам порекомендует, либо расскажет эту историю уже с выражением, потому что в голосовом чат GPT на телефоне есть возможность слушать истории с выражением. И это уже будет намного лучше, чем вы сами где-то будете искать какие-то истории для того, чтобы самому продать ту самую поездку детям, взрослым, неважно. Чат GPT найдет именно уникальные истории, но если не найдет, то, может быть, придумает их сам. Мне кажется, что
просто таким образом планировать маршрут для любых путешествий. То есть я вам здесь показал Санкт-Петербург, вы можете планировать путешествие куда угодно с помощью искусственного интеллекта. Этот процесс занимает не так много времени, то есть мы с вами вот здесь за 20 минут спланировали полноценную поездку с интересными местами, пообщались, можно еще узнать какие-то интересные факты, когда мы уже находимся в том или ином месте, включать голосового помощника и просить его рассказать определенные истории, либо узнать у него, что это такое, как это здесь появилось и почему это находится именно здесь, а не в каком-то другом месте. Используйте искусственный интеллект. Посмотрите другие мои видео на канале, посвященные искусственному интеллекту, как использовать его в личной жизни, в маркетинге, в работе, в бизнесе. Это возможность теперь есть. С вами был Игорь Зуевич. Обязательно поставьте «Мне нравится» под этим видео. Подпишитесь на мой телеграм-канал, подпишитесь на YouTube канал. Пока!